Здравствуйте. Добрый. Вы хозяйка? Нет. Звоните. А что вы хотите? Звоните, бегом! Я позвоню. Телефон давай. Хозяйки? Да. Давайте, давайте. Если кажется, прибудет приходить. Я понимаю. Не знаю, кто набирай. Вы, я вас медведя покупал, розовый, помните? Двух. Да, да, набирайте. Не, ну, покупали. В вашем салоне. Да. Скрываю. Набирайте. Я набираю. Давай. Тихо. Ребенок пришел и говорит, папа, он зашитый сзади. Нитками, блядь. Нитки вот так разошлись. Уроды, блядь. Блядь, медведя, блядь, вас зашью всех вместе. Сейчас медведь приедет к вам. Дальше что? Завтра узнаешь, сука. Завтра узнаешь. Да. Ну-ка набирай, блядь. Я сейчас набираю. Нахуй, блядь, набирай. Да не кричите так. Это смотрите. Что такое, блядь? Они все зашиты, мы сейчас посмотрели. Просто... Это... Я сейчас фотографирую, что вы привезли. Это мелочь, честно. Серьезно, блядь? Здесь тоже так должно быть? Где так? Ну, здесь так должно быть. Смотри, здесь. И... Вот, серьезно? Ну, смотрите, вот, смотрите, возьмите другой. Серьезно? Даже, блин. Блин. Ну, нет, не ведите так себя, честно говоря, нельзя так. Ребенку 12 лет, блин. Я подарил медведя, блядь. На приходе говорит, он зашитый. Ну, тварь, они блядь. Все зашиты. Я тебя сейчас сам зашью сюда. Смотрите. Вот он медведя, блядь. Вот, они все. Тварь, ебаный, блядь. Серьезно? Я тебе... Я вам сейчас зашью. Я сейчас зашью вас, блядь. Уроды, блядь. Нахуй, блядь! Ну, смотрите, ну, если да вы мне все равно! Ну-ка, звони ей, блядь. Телефон. Я сейчас могу только в милицию вызвать, потому что вы ведете себя не адекватно. Вы пришли, возвращаетесь. Я прошу прощения. Вестите тогда куда-то. Серьезно? Смотри, купил для ребенка медведя вчера за 16 тысяч. Ребенок приходит и говорит, пап, он зашитый. Посмотри, блядь, что с этим медведем? Ну, это вы уже так сделали. Вы его убьете. Я так сделал. Да. Ну, чек сохранили в Роспотребнадзоре. Я услышал, ладно, все хорошо. Я прошу прощения. Я прошу прощения. Все спокойно. Звони давай. Где? Ну, я на громкую. Так, и вот она слушает. Не надо, вы мне телефон бросили. Это моя собственность. Все. Сутки. Новый медведь не будет. Я у него ударил. Уроды, блядь.